Олег Даль. Мне снилось поле и овраг, и пересохшая трава, шуршание ветра и опять овраг. И далеко летела лошадь, горизонт рвала осипшим ржаньем, одиноко. Солнце уходило, все стало красным, только тень моя чернела. И жаркий ветер стих, воздух стал тяжел. А лошадь, как будет жить одна, без седока? И крик ее в моей душе навеки поселился. И мечется, и бьется, и хрипит, и вырваться не может. Так жизнь промчится одиноким зверем, нигде свой путь не отмечая вехой, питая душу призрачной верой, что память о тебе останется в степи безмолвной, гулким эхом.